Я в Монако. На балкончике ресторана Louis XV Hotel de Paris. 7 часа вечера, и я одна с высоты последнего этажа наблюдаю за бурлящей толпой негациантов перед входом в казино де Монте-Карло. У них странный вид людей, мечтающих проиграть свои денежки. На мне цветная блузка Тетро, длинная батистовая юбка от Александр Маккуин с разрезом до бедра, под юбкой трусики от Этам. Бюстгальтер я решила сегодня не надевать. Услужливый гарсон подал мне бокал «Domaine Le Fleur Batard Montrachet» и 2 тарталетки. Одну с черной икрой, вторую с сыром пюль. У меня меланхолическое настроение. Начало августа, уже не душно, теплый ветер обдувает лицо. Я смотрю на сумочку Louis Vuitton из крокодиловой кожи. Надо сменить, думаю я. Услужливый гарсон спрашивает. Повторить? Да, пожалуй, говорю я, но сейчас Шато Шеваль Блан. Вы можете принести полбутылочки? Очень дорого, отвечает гарсон. 950 евро. Несите, улыбаясь, говорю я. Сегодня я рассталась с Джозефом. Он появился, как обычно, ранним утром на своем бомбардир, весь такой реактивный, поднял меня сонную с постели, и мы полдня летали над городами Côte d'Azur, Антибон, Сен-Рафаэлем, Тулоном и Ментоной. «Повторить?» — уточняет гарсон. «Да», — сказала я. «Шато де Куин и... Давайте уже полную бутылочку». «Тебе понравилось?» — спросил Жозеф, выключив двигатель на аэродроме. «Нет», — сказал я. «Мы расстаемся». «Почему?» — спросил Жозеф. «Я устала делить тебя с твоей женой», — сказал я. Ты же знаешь, я не могу с ней расстаться. Я слишком многим ей обязан. «Адьё, тезоро», — сказала я. Я смотрю сверху, как струйки разочарованных негациантов покидают казино де Монте-Карло. Да, гарсон, повторить «well done steak» и «яичницу». И бутылку Кот-де-Нью. Да и черт с ним, что она стоит 5000 евро. Неси, малыш. Сегодня все можно. Как в меня все это умещается? Ну ты наглый мальчишка. Учись, дурачок, пока я здесь. По бокалу Henry Joyer Cross Parentaux. Domaine Jean-Louis Chef Hermitage, Cui Gardin, Grammarno Le Blanc Tune Port, Anna Digestive, Headstick, 1907-го. Пожалуй, хватит. Неси, мой милый. И еще запомни, раз и навсегда. А спывай, мой сладенький, я пердю.